Добрый день, всем привет, добро пожаловать на мой канал. Hello and welcome to my channel. Урок номер 142, lesson number 142 out of 365. Давайте начнем, let's begin. Номер один, как обычно, повторение. Один, повторение. Повторение. Here we are going to review vocabulary or grammar. Итак, предложение, a sentence. Какая, a question. Какая сегодня погода? Какая сегодня погода? Погода. Какая сегодня погода? What is the weather like today? Какая сегодня погода? Or it also can mean what will be the weather like today? What is expected? Какая сегодня погода? And the answer can be сегодня облачно. Сегодня облачно. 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 Сегодня облачно. Today is cloudy. Сегодня облачно. Now let's review the verbs in pairs, imperfective and, of course, perfective. The first one will be уставать. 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 Уставать means to get tired. Every day, imperfective, да? Process regularly. Устать. Устать. Perfective, one-time action. Finished action. Устать, to get tired from once, from something specific. Today or yesterday. Уставать is something that is happening regularly with you. Уставать, устать. Imperfective, perfective, process, regularly, result, one-time action. Уставать, устать. The next pair is пропускать. Пропускать, пишем, пропускать, пропускать, to skip, пропускать, to skip, imperfective, perfective, пропустить, пропустить, пропускать, пропустить, to skip, пропускать, пропустить. The next verb is готовить, готовить. Готовить, to cook or to prepare. Готовить, perfective, приготовить. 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 Готовить, приготовить. Готовить, приготовить. Идем дальше. Номер два. Новые слова. Новые слова. New words, new vocabulary. Новые слова. And today's words are строгий, строгий. This is an adjective, строгий, and it means two things, strict and severe. Or formal, I'm sorry, strict, severe, or formal. Строгий. Strict, severe, or formal. Like строгий костюм, formal suit. Строгий отец, severe father. Two different meanings. Строгий. Начальник. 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 Or строгий начальник, severe boss. Because начальник is a boss. Начальник. Воспитание. Воспитание. Воспитание is upbringing. Воспитание. Воспитание. And the last one is мера. Мера. Мера is measure. Мера. Мера. Идем дальше. Номер три. Родственные слова. Родственные. Родственные слова. Words from the same
family. Родственные слова. Words that are related. Родственные слова. This is a very good way to improve your vocabulary, to grow your vocabulary by learning root words or words from the same family. Родственные слова. And we are going to start with the word строгий. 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 Severe. Severe or strict or formal. Строгий. Another word from the same family is нестрогий. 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 Not formal, not severe. Нестрогий. Строго is an adverb. Строго. Строго, an adverb, and it means strictly. Строго, strictly. Строго, strictly. Another one is строго-настрого. I will write it here. Строго, we will write one more time. Строго, настрого, настрого. Настрого. Строго-настрого. Что это значит? Строго, just строго is strictly. Строго-настрого is very strictly. Строго, строго-настрого. Strictly, strictly. Or very strictly. Строго, строго-настрого. Хорошо. Дальше. And the last one is a noun, строгость. Строгость. Строгость is a severity. Строгость. Строгость. Идем дальше. Номер 4. Прилагательные. Adjectives. Прилагательные. Yeah, прилагательные. Adjectives. And today's adjective is строгий, severe or formal. Let's begin as always with masculine. Строгий. Строгий. Например, строгий костюм. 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 When it means formal. Строгий костюм, formal suit. Строгий начальник. Начальник. Строгий начальник means severe. Sorry. Строгий начальник, severe boss. Строгий начальник, severe boss or strict boss. Дальше, feminine. Строгая. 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 Диета, например, диета. Строгая диета means a strict diet, right? Строгая диета. Or одежда. Одежда. With одежда, the meaning is formal. Строгая одежда, formal clothes. Строгая одежда. Строгая одежда. Now, neuter is строгое, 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 and we need a noun in neuter. Строгое воспитание, воспитание, воспитание. Строгое воспитание, strict upbringing. Строгое воспитание. And the last one is plural. Строгие. Строгие. Например, строгие родители. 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 Строгие родители, strict parents. Or строгие меры. Strict measures. Строгие родители or строгие меры. Номер 5 у нас грамматика. Давайте напишем
Грамматика. Грамматика. Grammar. And today we are going to talk about another word, which with we this word, two words actually, with these two words, the verb will be always in imperfective. And these words are каждый день. Давайте напишем каждый день. Каждый день. Каждый день, always plus imperfective. Because imperfective verbs are about something that is done regularly, right? And if you say каждый день, every day, of course it will mean that it's happening regularly. Каждый день, every day. Now, let's put it in context and you will see how do we use it in Russian language with the verb in imperfective, of course. Каждый день, every day. If it's happening every day, that means that it's happening regularly, right? Каждый день. Итак, мы каждый день ужинаем вместе. Мы каждый день ужинаем вместе. Ужинаем вместе. Мы каждый день ужинаем вместе. We have dinner together every day. And of course, ужинаем will be in imperfective. Because it's happening every day. And imperfective is about something that is done regularly. Мы каждый день ужинаем вместе. Да? Каждый день ужинаем. The verb in imperfective. Мы каждый день ужинаем вместе. Отлично. Следующий пример. Ник каждый день слушает новости. Ник каждый день слушает новости. Слушает новости. Новости. Ник каждый день слушает новости. Every day he listens to news. Because it's happening every day, слушает will be in imperfective. Because it's something that is happening regularly. Ник каждый день слушает новости. Следующий пример. Она каждый день пьет кофе с молоком. Она каждый день пьет кофе. Она каждый день пьет кофе. Пьет here, she drinks coffee every day. Пьет here is in imperfective because it's happening every day, regularly. That means that we will use a verb in imperfective aspect. Она каждый день пьет кофе. Номер 6 у нас вопросы и ответы. Вопросы и ответы. Questions and answers. Вопросы и ответы. Ты со мной согласен? Вопрос. Ты со мной согласен? Согласен? Ты со мной согласен? Do you agree with me? If you are asking a man, if you are asking a woman, согласна. Okay, like this. Ты со мной согласен? Do you agree with me? If you are asking a man, ты со мной согласна? Do you agree with me if you're asking a woman? Ты со мной согласен? Ты со мной согласна? Do you agree with me? Ты со мной согласна? And let's answer to this question. Конечно, согласен. Конечно, согласен. Согласен. Конечно, согласен. Of course, I agree. If I am a man,
I will say согласен. If I am a woman, I will say согласна. Согласна. So if you are a man, say конечно согласен. Of course I agree. If you are a woman, say конечно согласна. Of course I agree, but for women. Конечно согласна. Отлично. Номер 7 у нас фразы. 7 фразы. Phrases. Фразы. And today's phrases are отличная идея. Отличная. Отличная идея. Идея. Отличная идея. Great idea. Отличная идея. Great idea. Отличная идея. Отличная идея. Следующая фраза. Миша мой лучший друг. Миша. Миша. Мой. Лучший. Лучший друг. Друг. Миша мой лучший друг. Миша is my best friend. Миша мой лучший друг. Хорошо. Следующая фраза. Это очень важно. Это очень важно. Важно. Это очень важно. This is very important. Это очень важно. This is very important. Так, номер 8. Диалог. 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 И давайте начнем наш диалог. Let's begin our dialogue. Let's start our dialogue. Ты... Так. Ты уже прочитал эту книгу? Ты уже прочитал? Прочитал? Прочитал эту книгу? Книгу. Ты уже прочитал эту книгу? Did you already read this book? Ты уже прочитал эту книгу? Are you finished? Done? Ты уже прочитал? And I will use the verb in perfective, one-time action, because I want to know if this action is finished. Ты уже прочитал эту книгу? I'm not talking about the process, I'm asking you, did you finish this book? Ты уже прочитал? Did you finish reading this book? Ты уже прочитал эту книгу? Давайте ответим. Нет еще. Нет еще. Нет еще means not yet. Нет еще. Not yet. Читай быстрее. Я тоже хочу ее прочитать. Читай быстрее. Быстрее. Read faster. Читай быстрее. Do this process faster. Читай быстрее. And I'm also, I'm talking in present. Читай. Read it faster. Читай быстрее. So I use the verb in imperfective. Читай быстрее. Я тоже хочу ее прочитать. Я тоже хочу ее, her. And I'm referring to the book. Я тоже хочу ее, her, прочитать. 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 I want to read her too. And I'm talking about one-time action. Я тоже хочу ее прочитать. I also want to read it and to finish it. Я тоже хочу ее прочитать. Отлично. И последняя часть, номер 9, у нас короткая история. Короткая, короткая история. История. Короткая история. A short story. Итак, первое предложение. Я каждое утро пью воду с лимоном, потому что это полезно. Я каждое утро пью
воду с лимоном. Воду с лимоном. Лимоном. Я каждое утро пью воду с лимоном. I every morning drink, because I'm doing it regularly. I'm doing it regularly. I will use the verb in imperfective. Я каждое утро пью что? Воду. What? Water will be in accusative case. Воду с лимоном. Я каждое утро пью воду с лимоном. I every morning drink water with lemon. Я каждое утро пью воду с лимоном. Я каждое утро пью воду с лимоном. Потому что это полезно. Потому что... Что это полезно. Полезно. Потому что это полезно. Because it's healthy. Потому что это полезно. Because it's healthy. Потом я делаю зарядку и завтраку. Потом я делаю зарядку и завтракаю. Завтракаю. Потом я делаю зарядку и завтракаю. Then I work out. I'm making a morning workout. I'm doing my morning workout. And I'm having breakfast. Потом я делаю зарядку. This is what I usually do. So, of course, I will use verbs in imperfective. Делаю. Not сделаю, делаю, because I do it often. И завтракаю. And I have breakfast. Because I do it often, I will use the verb in imperfective. Хорошо. Следующее предложение. На завтрак я люблю есть кашу, яйца и овощи. На завтрак я ем кашу, яйца и овощи. На завтрак я ем, again, ем is in imperfective because I do it regularly. На завтрак я ем кашу, яйца и овощи. На завтрак я ем кашу, яйца и овощи. For breakfast I eat porridge, eggs and vegetables. Да? И последнее предложение. Это очень полезный завтрак. Секундочку. Это очень полезный завтрак. Полезный завтрак. Завтрак. Это очень полезный завтрак. This is a very healthy breakfast. Да? Хорошо. Давайте еще раз прочитаем. Я ем кашу. Here каша will become кашу because it's accusative. I eat what? Кашу. Яйца and овощи will remain the same because they are plural. And plural nouns in accusative do not change. Давайте еще раз прочитаем. Я каждое утро пью воду с лимоном. I every morning drink water with lemon. Потому что это полезно. Because it's healthy. Потом я делаю зарядку и завтракаю. Then I do my morning exercises and I have breakfast. Делаю imperfective. Завтракаю imperfective because I do that often. На завтрак я ем кашу, яйца и овощи. For breakfast I eat porridge, eggs and vegetables. Это очень полезный завтрак. This is a very healthy breakfast. Спасибо большое. Все на сегодня. Увидимся с вами завтра утром. See you tomorrow in the morning if it's a weekday for our life lesson. Or in the evening for our next lesson from this course. Don't forget to subscribe, to like. Спасибо большое. Целую вас. Чмоки-чмоки.